очень приятно всех видеть. Я из Москвы, родилась в Москве, такая коренная москвичка, нетипичная совершенно для нынешних времен. Вот. Я совсем недавно в авторской песне очень полюбила этот жанр, буквально там 3-4 года назад. Вот. Никогда не играла на гитаре, но вот тут вот научилась. То есть я никогда ни в детстве, ни в юности, то есть это вот там 4 года назад взяла первый раз гитару, пошла на вокал, ну и все, мне это понравилось. И в прошлом, вот не 19-м, 18-м году стала ходить на всякие слеты, походы, все это мне нравится, все это люблю, но вот и люблю петь. И люблю читать стихи. Не знаю, что люблю больше. А скажи, как это возможно не знать про авторскую песню? А где ты раньше была? Даже в телевизоре же авторская песня была. Нет, ну конечно, Макс, конечно, я ее знала. Конечно, там «Милая моя, солнышко лесное», да, то есть это понятно, да, все это, конечно, не прошло мимо меня. Но, ну, были другие дела. То есть ты сама изменилась, ты была в курсе. Да, вообще-то я сама изменилась, действительно, вот ты прав, вот 3 года назад я поменялась совсем. Вот совершенно вот не узнают меня по паспорту, не пропускают, особенно обратно в Москву не пропускают за границу. Ну, может, это неплохо. А может и неплохо, да, да, там еще лицо отдохнувшее такое, да, в общем. Поэтому и спою, и прочитаю. Вот первое такое знакомство, я люблю нескольких поэтесс, поэтов даже, скажем, да, мои любимые — это Цветаева, это Вероника Тушнова и наша современница Татьяна Дрыгина. Вот я с ней знакома, и на слетах встречалась, и, в общем, мы с ней дружим. Вот, поэтому будут все. Давайте сначала споем. Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шар земной не уплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной, и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Мне нравится еще, что вы при мне спокойно обнимаете другую, не порочите мне в адовом огне, горит за то, что я не вас забуду, что имя нежное мое, мой нежный, не поминаете ни днем, ни ночью в суе, что никогда в церковной тишине не пропадет над нами аллилуйя. Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная, сами так любите. За мой ночной покой, за редкость встреч закатными часами, за наши негуляния под луной, за солнце не у нас над головами, за то, что вы больны, вы не мной, за то, что я, увы, больна не вами. Дождик, у нас сегодня, кстати, был дождик, да? Дождик сеет, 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 полночи моросит, точно занавес кисейный за окошками висит, а в лесу кричат кукушки, обещают долгий век. Мне не грустно и не скучно, я счастливый человек. Из раскрытой настежь двери пахнет тиной и травой, а кукушкам я не верю. Брать кукушкам не впервой. Да и что считать без толку лишним годом дорожить? Ну, недолго, так недолго, лишь бы счастливо прожить. Так прожить, чтоб все, что снится, все сбывалось на него. Так прожить, чтоб петь, как петь. Так прожить, как.
я живу. Вот, и если можно, да, или спеть, или почитать, не знаю, мне все равно. Ну, вот давайте Татьяну Дрыгину, не знаю, знает ее. Если знают, очень хорошо. Да, мы знаем. Вы встаете или прочитаете? Я прочитаю. Давайте прочитаю. Я и песни пою ее, да, но сейчас прочитаю. Про весну. Ну, как раз еще весна, поэтому вот такое вот стихотворение про весну. О, снова эта грязная весна захлестывает тихие пороги. Куда ведут распутные дороги? Зачем слепит глаза голубизна? Смеясь над застекленностью квартир, вошла в прорехи, трещины. И щели, кокетливо присев на край постели, нашептывает, как прекрасен мир. Ее восторг беспечен и досуж, ее любовь короче новолуний. Сосульки, не стыдясь, роняют слюни при виде грязно стелющихся луж. А я, представь, нисколько не хочу, чтоб ты меня считала славным малым. И в щечку понебратски целовала и хлопала небрежно по плечу. Зачем решать думать на скаку? Каждый вздох провозглашать любовью, бравируя бушующим здоровьем, румянец наведя на всю щеку. Распутится смятенье, разнобой, танцует свет на полуголых крышах. Уйди, замолкни, я тебя не слышу, мне не о чем беседовать с тобой. О, снова эта грязная весна, взорвались почки, расцвели заборы, и солнце, словно яблоко раздора, и все вокруг любовь, а я... Спасибо большое. Очень всех приятно увидеть. Очень хорошие песни вы здесь поете. Мне очень понравилось. Всем про вас уже рассказала. Вот. Я в Фейсбуке публикую заметки о всех авторских таких мероприятиях, слетах. Вот под таким хэштегом Lara Bart Life. Вот так вот себя сочинила. Вот. И очень жаль, что во время карантина все вот это вот так остановилось. Но, тем не менее, еще питерский фестиваль «Эхо» был, я еще про него дальше публикую, дальше статейки свои с фотографиями. В общем, так, спасибо большое, очень приятно. Спасибо, Лариса, очень